Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Когда Раз, в два, городе четыре. стало немножко поспокойней, повозвращались родители с детьми. Родители мне звонили, просили, чтобы я возобновил тренировки, так как дети очень скучают. Сейчас занимается около 60-70 человек. До полномасштабного вторжения занималось 75-80 человек. Год назад цифра доходила до 110 человек. На кікбоксинг я попав в 2023 році, десь у вересні. Мені сподобалось і вже як другий рік ходжу в цей клуб. Наразі на змагання не їжджу, тому що війна, обстріли. Тому після закінчення війни та бойових дій думаю відправитись на свої перші змагання. Я являюсь мастером спорта международного класса по кикбоксингу «Вако», тренером и основателем спортивного клуба «Адреналин». Трудность проводить тренировки в полномасштабную войну, переживания за детей, безопасность должна у них быть в первую очередь. Приходится постоянно, когда воздушные тревоги, прерывать тренировки, ходить в укрытие. А на самом деле Кікбаксери, поэтому нам нічого не страшно. Ми живемо за містом. Нам дуже тяжко бувається добиратись, але все одно ми стараємось приїжджати кожного дня і займатись. Звісно, дуже тривожно, коли звучать тривоги. Я стараюсь знаходитись тут коло дитини, коли він займається щоб, ну, на всякий випадок. Товар Кирилл, кандидат в мастер спорта по кикбоксингу, многократный чемпион Украины, бронзовый призер Кубка мира, серебряный бронзовый призер Кубка Европы и самое главное чемпионат Европы катания Италия 2025 год. Первое место. Очень значимая медаль как для спортсмена, так и для тренера. Признание лучшего спортсмена Европы. А у меня ощущение, то, что я просто всех победил. Ну, эйфория такая, что ну, я буду всех родиться и это, ну, достиг одной из своих целей, в принципе. Ну, это невероятное ощущение. Мне 15 роки. Я вже сімеюся кібоксином десь півтора року. Я сюди потрапила, бо моя подружка покликала мене. І тато вже давно хотів, щоб я займалася кікбоксом, тому що це для моєї безпеки, щоб я могла себе захистити. Я пішла, мені сподобалося. Я мечтаю, щоб було більше способних вихованців, щоб вони були всі здоровими. и чтобы я э, в дальнейшем стал самым лучшим тренером в мире. Сейчас наши планы как команды ⁇ это предстоящие соревнования, которые будут проходить в декабре в городе Киеве, Визар Толпен, всеукраинский турнир по кикбоксингу среди детей и взрослых.